вечора, шановні телеглядачі в ефірі. Програма «Спорт» та мої ведучі Василь та Ірина Полотай 7 лютого по 23 включно число, цього року відбуваються Олімпійські зимові ігри у Сочі. Звичайно, вся увага прикута туди. Однак не тільки одними олімпійськими іграми живе світ, зокрема і в Україні, і в світі відбуваються інші серйозні спортивні змагання. Зокрема, в Київському палаці спорту не так давно завершився фінал чотирьох баскетбольного кубка України. І сьогодні ми будемо говорити саме про цю подію. А в гостях у нас сьогодні найбільш корисний гравець цього турніру. Я переднагідно, хочу сказати, що ми з Іриною хоч і не граємо професійно в баскетбол однак на найближчі 20 хвилин стали володарями цього кубка України. Причому в буквальному сенсі. Цього слова до речі, в нас тут є ще й медаль, причому вона золота володаря Кубка України. А сам володар цієї нагороди прийшов до нас сьогодні в студію. Отож, у нас в гостях центровий баскетбольного клубу Будівельник, найкорисніший гравець МВП фіналу чотирьох, Дар'ю Шлаврінович. Ми дуже раді вас бачити у нас на майданчику. Здрастуйте. Ну що ж оскільки Даріш у нас литовець він говорить російською мовою, то аби нашому колезі було набагато зручніше відповідати на наші питання, ми аби йому було комфортно перейдемо на російську мову. Отож, починаємо. Даріш перший трофей для будівельника в текущому сезоні для вас перший, тому що ви перший сезон будівельники. Звісно, це очень важне важне достиження, що именно будівельник зайняв. И я чуть-чуть участв... как приложился к этому, поэтому это очень важно. И я сколько знаю в своей карьере, что кубок очень сложно выиграть, потому что очень много команд, которые серьезно нацелены на этот трофей, и вдвойне сложнее выиграть его, чем какой-нибудь чемпионат или, или Другое, другое Вы да. со сборной Литвы вот на последнем чемпионате Европы завоевали второе место, серебро. Вы участник полуфинала Олимпийских игр. А вот насколько вот вот кубок Украины, казалось бы, немножко ниже ранга, но тем не менее все-таки это сложно? Конечно, каждый трофей сложный. И это э, просто Олимпиада и чемпионат Европы со своей сборной. Там э, э, в каждой команде сложно что-то выиграть, потому что на Олимпиаде одного уровня игроки команды участвуют, здесь другого уровня, поэтому нужно со всеми бороться. И это каждый трофей, я не, я не делю их на хорошие, плохие, больше, больше, которые приносят счастье или улыбки. Поэтому для меня каждый трофей ⁇ это очень важно. Мы представили вас как MVP самого ценного игрока турнира. Вы, честно скажу, не подготовилась в этом вопросе. Раньше получали ли вы такое звание и что оно для вас? Вот именно это индивидуальная награда. Получал я за свою карьеру получал не обязательно кубка MVP, но MVP чемпионата и так далее и финальных игр. Поэтому мне важнее кубок, чем MVP, потому что MVP достается тот человек, который больше всего забивает или что-то делает, но должны, я думаю, настоящие болельщики, настоящие профессионалы, которые уже знают этот вид спорта, они должны знать, что очень много дают партнеры по команде, тренера, чтобы, чтобы тебе помочь этот титул завоевать, поэтому... Я, как ребятам говорил, это не только мое достижение, это достижение всей команды. Я вам предлагаю немножечко вернуться пару дней назад и посмотреть, как, собственно, происходили события в Кубке четырех Украины. Вам очень повезло с жеребьевкой, будем открыто говорить. В полуфинале в паре вам попалась команда из Днепродзержинска, Днепрозот. Она идет достаточно такой в аутсайдерской группе Суперлиги и чемпионата Украины. Тем более, там не было ключевого вашего оппонента, центрового Константина Аникеенко. Как вам настраивалось вот так играть, что не будет ключевого игрока? Конечно, конечно, это везде в спорте везение тоже очень много что значит. Конечно, для нас везение, для Днепрозота, к сожалению, потеря. Но я, как говорил, каждого соперника нужно уважать и, и ценить его, и настраиваться на максимум и выкладываться. Поэтому посмотрите ту же Италию сейчас, ту же Турцию, которые э, гранды проиграли и не выиграли кубок своей страны. Поэтому э, надо оценить каждого игрока, и каждого, каждую команду. И что нам повезло, то повезло. Поэтому э, самое главное это было финал. Финал самое трудное. Я вам предлагаю сейчас послушать мнение тренера Днепра Паразота Виктора Кобзистова. Что он ожидал увидеть от своих игроков в матче против «Будивельника»? Для нас «Будивельник» хороший раздражитель. Для нас «Будивельник» команда, которая является вершиной на данный момент украинского баскетбола. Вот, поэтому каждый раз и жду от молодых агрессивности и желания. Вот, а от людей постарше опыта и такого смарт play такого как бы умного, можно сказать, баскетбола. Но вот. Завтра будем давать бой, поэтому команда устраивается. Если выпадет, не будет. Майнер сможет посмеяться. Я боюсь тебя. Майнер выздоровел. У нас, наоборот, потери. И потери у центровых большие, конечно, полевых игроков. Весьма тепло общались на самом деле на этой пресс-конференции Виктор Камзисты и Айнарс Богацкис. Кстати, главный тренер Будивельника, ну не знаю, чуть ли не в первый раз за сезон оставил вас вот в таком матче как бы в качестве зрителя. Как вам было в этом статусе и почему было принято такое решение? Ну, конечно, это вопрос в первую очередь тренеру, но я попытаюсь как свое мнение сказать. И я просто думаю, что тренер был уверен, что что мы выиграем потому что все равно мы действительно при всем либо уважении к этой команде мы действительно выше уровня команда и и у нас э, больше шансов было на победу поэтому я бы не сказал что это рискованно было я думаю что это было ход, ход вперед чтобы и мне больше дать отдохнуть, поэтому он дал мне отдохнуть, чтобы я бы на финале был бы готов и больше сил было бы. Ну, собственно, и центрового ихнего не было. такой подарок им был, что нету двух ключевых центровых с Будиевельника и Аникиенко с Днепроазота попробовали сыграть. Тем не менее, Виктор Кабзистер на пресс-конференции еще сказал, что команда будет играть против Будивельника в умную игру. Как вы считаете, умная игра вашим соперникам удалась? <свят> э, умная игра – это у каждого тренера свое мнение по умной игре. <свят> Знаете, каждый тренер считает свою систему самую умную, потому что по-другому э, не было бы, потому что он должен вложить в игроков это понятие, вот эта система, что она рабочая и она принесет нам удачи, победы. Поэтому... Э, они проиграли поэтому я не знаю как сейчас оценивать умный баскетбол не умный, но они действительно их можно поздравить. они, они сделали большой шаг. это в четверку самых лучших попасть в Украине, я думаю это действительно большой шаг и они заслуживают уважения я думаю, мы оставим анализ для тренера и игроков Паразота. Счет в этом матче 174. Он явно говорит о том, кто был победителем этого матча. Куда больше была интрига во втором полуфинале, где встречались БК Донецкий, БК Гаверла, как признался главный тренер Донецка Валерий Плеханов. Наверное, один из лидеров... Лидер лидера франковцев Трэвис Питерсон не играет так против никого, никакого клуба в Украине, как против его подопечных. Самоотверженно очень играет этот игрок против Дончан. А еще он признался, что не смог сберечь лидеров на матч с Будивельником. Я предлагаю его послушать, а заодно игрока Максима Корниенко. К сожалению, я не смог сэкономить э, силы лидера на завтрашний финал, но, по крайней мере, завтра будем думать о финале. Сегодня думаем о Гаверле, и я очень рад, что мы в финале. Но все будет зависеть от того, насколько мы э, правильно извлекли уроки с первого поражения здесь от Будивельника. Если мы уберем те ошибки, которые были, я надеюсь, будет борьба, и это понравится зрителям. Мы команде Будивельника в чемпионате проиграли, надо хотя бы... Понимаем, что прекрасно мы играем на их домашней площадке, мы понимаем все, но надо отдавать бой 100%. Ну что ж, перед игрой СБК Донецк Будивельник имел определенное преимущество. Это финал, но площадка своя, зрители все-таки тоже в большинстве своем, аура киевская, можно играть. Что в этой игре противопоставил вам Донецк? Конечно, Донецк очень сильно, сильная команда, и она доказывает это в чемпионате Украины, где они стоят на первом месте. Первое, второе, кажется, деле. С южным схеме? С южным, да. Поэтому здесь комментарии, я думаю, лишних и не надо. Здесь все понятно этой команде. Но, конечно, мы ожидали очень серьезной борьбы от них. И мы вышли очень сконцентрированные и настроенные. Мы действительно очень важно на, начали с, ним, с ними сильно играть, отдавали себя полностью, поэтому, может, такой как бы нокдаун, нокдаун им сделали. Но они, с одной стороны, сумели э, выстоять, собраться, собраться и, и догнать нас. Но самое главное, что мы. Это поняли, что мы, мы держали игру в своих руках. Мы не дали их, им сломать себя. Потому что это очень ключевой момент был в одно время, там, когда они нас догнали и могли просто мы сломаться. Но спасибо ребятам, что они понимали, насколько это важно и выстояли. Мы уже немножечко даже затронули тему самого события матча, самого его хода. Я, если правильно поняла, то имелся в виду момент, что будильник после старта повел в счете 26. Это был очень хороший зазор. И вот у меня, кстати, по этому поводу вопрос. Это была сразу стратегия захватить инициативу? Или все-таки Донецк сначала немножко был не в своей колье, а потом перестроился? Нет, просто это не было, это нету задумка. Если у тебя есть возможность весь матч так играть, это, это превосходно. Это, это соперник позволяет. Да, да, это когда соперник тебе это, Но мы понимаем, мы понимаем когда очень хороший старт, где-то все равно подсознание, может ты и понимаешь, что нельзя расслабляться, но подсознание, ты начинаешь расслабляться, ты начинаешь соперника недооценивать. Тебе кажется, что ты можешь, если такой старт, то ты можешь его разгромить и больше. Поэтому вот такие вещи очень часто тебе подставляют ногу, и обычно такие матчи проигрывают. Что, собственно, и произошло. На начало третьей четверти счет был 54-53 уже в пользу БК Донецка, насколько я понимаю. Соперник таким образом вас спровоцировал все-таки увеличить на концовку обороты, поскольку в ответ вы ушли в отрыв и уже счет был потом 80-76. Фактически хватило этого гандикапа потом до сирены бы додержать. Что произошло в тот момент? Ну, в этот момент я думаю, что каждый из нас поняли, что играть нельзя судьбой. Это если есть такой шанс для победы, для завоевания кубка, нужно его использовать. И, и было пару моментов таких, которые действительно пару перехватов, пару удачных завершений атак с нашей стороны. Мы сделали опять такой перелом небольшой, и потом мы уже контролировали всю игру и уже довели до уверенной победы. Вот этот момент, о котором вы говорите, это был один из самых важнейших в этом матче, я думаю. Если бы играли лидеры Донецка, мы знаем, что два ключевых игрока этой команды не участвовали в финале четырех. Это Андро Янки, и Даррел Митчелл. Игра пошла бы по-другому, если бы они были на площадке? Ну конечно, действительно так же само бы не было. Это тоже... было Кто бы по-другому. Да? да, было бы, конечно, чуть по-другому, только не знаешь в какую сторону. Поэтому это не... такие клубы, как Донецк, как Будивельник, они не состоят из одного-двух людей, игроков. Поэтому это играет вся команда. Даже бывает когда теряешь лидера какого-нибудь, команда сплачивается больше и начинает демонстрировать еще лучше баскетбол. На послематчевому интервью главный тренер Айнарс Богацкий сказал, что очень хорошо, что команда выиграла Кубок. Но такие победы нужно быстренько забыть, посмеялся. И, собственно говоря, все. Радовался, Почему? Да. Нет, конечно, забыть я не думаю, что ты забудешь. Просто должен себя настраивать. Ты должен понять, что тебя ждет следующая игры, и ты можешь радоваться уже после сезона этим, ты можешь ну, и похвастаться и расследа. А во время сезона ты не имеешь права просто, потому что действительно ждут еще это еще у нас полсезона впереди и ждут очень серьезные игры. И нельзя никогда на достигнутом останавливаться, потому что спортивная карьера такая. Если ты остановишься на достигнутом, человек, ты уже другие, другие титулы не завоюешь. А давайте послушаем да, Сабаганский. он тоже свою версию нам рассказал. Такая рабочая победа, очень приятное ощущение, но сегодня надо чуть-чуть отмечать и забыть. Потому что через 4 дня у нас уже, через три дня уже очередной соперник, очередная битва здесь. Победы, их никогда не может быть много. Они дают хорошие, позитивные эмоции, да, и я думаю, что с глупости говорить, что мы будем уставшие через три дня. Конечно, мы можем это говорить, но это будет, как я говорю, это будет оправдание только. Мы профессионалы, мы должны сделать все на тот день, что от нас зависит. Это значит через три дня банвит. Согласен. Ну что ж, я думаю, что мы по... не будем загадывать наперед в спорте это неблагодарное а дело. Можно еще один вопрос личный вот, а вот да, ну, давай. ну давай. Я вот сколько смотрю, как вы играете, вот игра центрового она отличается от игры там форварда разыгрывающего, а вы вот и трехочковые бросаете, и в трехочковую зону проваливаетесь, и сверху бьете, и на подборах работаете. Вы умеете все с таким ростом, как вам это удается? Спасибо за комплимент, но я не знаю, я просто вот, центровой и трехочковый вот результативность такая, но ну, это редкое. И в баскетболе. Может, я что-то не знаю. Нет, конечно, редко, но просто не знаю, ну попадаю и все. Мне кажется, это несложно. Мне кажется, это каждый мог бы сделать, но. Но не каждый может, да? Ну, не каждый может. Ну, из... могу, но я тренировался, я учил, я прошел хорошую школу. У нас хорошие школы в Литве. Я много тренировался. У меня э -э всю жизнь был хороший партнер. И по спаррингу это мой брат-близнец, поэтому мы очень много играли один в один. Мы учились, и как обыграть с периметра, как обыграть с-под кольца. Поэтому, может, это дало больше? Ну что же, а теперь можешь и замешать. Спасибо. <laughs> Мы будем заканчивать нашу программу. К сожалению, наше эфирное время уже заканчивается. Хотя, на самом деле, я думаю, что Дарьюш очень интересный собеседник, и спросить можно было бы еще очень много. Кстати, придется после программы и Кубок отдать и медаль. Ну, так таковы наши реалии. На этом, к сожалению, все. Программа у нас заканчивается, эфирное время тоже заканчивается. Для вас эту программу провели украинским. Васыль Тайрына Полотай. Дивіться спорт на телеканалі TVI. У нас будет еще дуже багато цікавих и співрозмовників. І, возможно, еще кубки будуть вітати до нашої студії. На все добре.